Всем привет! Сегодня я расскажу, как приготовить имбирный чай от простуды. Для этого нам необходимо заварить обычный зеленый либо черный чай, процедить его и перелить в кастрюльку, поставить на 10 минут на медленный огонь и добавить туда 2 стручочка кардамона, натертый на мелкой терке 1 некрупный имбирь, и можно добавить несколько штучек гвоздички. Все это надо проварить на медленном огне 10-15 минут. После можно добавить немножко сока лимона для аромата. Можно еще добавить сахар или мед по вкусу. Все это пить можно теплым либо холодным в течение всего дня. Это поможет при бронхите или слабом кашле. Такой чай также эффективно снимает воспаление горла. На этом все. Будьте здоровы!